Парад открытия проходил на новой трассе в Роще. Отличная осенняя погода. Главный судья, мастер спорта Игорь Тюрин поздравил участников кросса. Кросс открыли женщины на дистанции 500 метров. Состав команды средних специальных учебных заведений 15 человек, независимо от пола. Вне конкуренции была Евгения Харина на дистанции 500 метров из колледжа промышленных технологий и управления. Она победила и в прошлом году. Установлен новый рекорд трассы. После забегов сразу же награждение. А награждал призеров начальник управления по физической культуре и спорту, мастер спорта СССР Владимир Буриченко. У мужчин все три первые места у курсантов училища МВД. В командном зачете впервые победили красмены Суворовского военного училища МВД. На втором месте команда колледжа промышленных технологий и управления. А на третьем Донской строительный колледж. Так завершился первый вид городской спартакиады СУЗов. Анатолий Тимофеев, Алексей Барыкин, 37-й канал.